Дорогие друзья, слава Богу, что Бог сохранил наши жизни, вдохновляет нас на дело Божие. Сегодня мы успели перед собранием с братьями пройтись, ну, пройтись, по таким местам Оранжерейского парка. Братья раздавали брошюрки, Евангелие. Правда, дождь немножко подпугал людей, поэтому они не пришли так много. Но получилось такие беседы, уединенные с ребятами молодыми, даже мы познакомились с одной семьей, которая со штурм, а они сами адвеситы, и хотят переехать в Кель, как раз. Я говорю, ну, дал контакт, и мы будем иметь с ними поддержку, связь. Вот. Потом там было еще несколько семей, вот, слава Богу, пришли наши сестры, братья, из верующих, слава Богу, и благодарю, что самое большое представительство было из нашей малой группы. Вот, я заметил. Спасибо, друзья, что вы пришли. Вот. И вчера еще немножко пару слов пока собирается. Вчера еще стоялось такое благовестие в, этом, в гостинице, где мы привозили хлеб. и нам власти помогли, чтобы подольше проповедовать Евангелие. Потому что поставили охрану прямо на входе в гостиницу, не в гостиницу, а прямо во двор. Не пустили во двор. А мы возле двора стали, никто нам не мешает. Хлеб в машине ждет. Люди ожидают хлеб и слушают Евангелие. Как Христос, знаете, проповедовал и кормил. Вот. И, слава Богу, 45, ну, два брата. Вот, смогли, и в конце брат Михаил предложил помолиться. И, представляете, они даже вслух повторяли молитву покаяния. Не знаю, в серии 15 человек, которые наблюдали. Вот, но повторяли. Вот у Михаила есть способность проповедовать страхом спасать. Поэтому... Это, у него такой крест большой, он покажет вам сегодня, да? И там уже исповедуются люди, подходят лично, все. Вот, любой ценой можно проповедовать Евангелие, любые формы использовать, правда? Вот, главное, чтобы Библия не бить по голове, а все остальное все хорошо. Вот, мы приветствуем братьев, вот, вы знаете, они немножко рассказывают себе чуть-чуть. Вот у них много есть сегодня свидетельств и будет два брата проповедовать. Сегодня мы средний, среднюю и старшую группу оставляем не на все собрание, но до 4 часов. А в малой группе у нас будет частичный кукольный театр. Брат Михаил покажет вам, как это Аня будет присутствовать здесь. Да? Это пока мы такие объявления, вначале, причем чем помолимся. Да? Вот. Поэтому все группы, кроме маленькой, до четырех, они находятся с нами в зале, и наши преподаватели имеют возможность услышать свидетельство. Пусть Господь благословит. Но если вдруг увидите, что у вас никого в группе нет детей, можете оставиться. Если один ребенок, тоже оставите рядом со мной. Это такое дело. Вот, хорошо. Слава Богу, что Господь дает нам спасение. Это самое главное, и наши имена записаны в книге жизни. Я себе, знаете, как рассуждал однажды, я говорю, боже мой, на земле проживает 10 миллиардов людей. И мое имя записано в книге жизни. Как Господь нашел меня? 10 миллиардов. Я мог оказаться в числе непредназначенных к спасению. И попасть просто в ад. Да? Но ну, броня, слово Божье, конечно, написано, что Господь всех призывает да, спасение. Ибо воля Божия, чтобы все спасли. Помните такое выражение, да? Поэтому вот наши сердца всегда побуждены тем, чтобы проповедовать Евангелие и рассказывать людям, что они погибают, что они идут в ад. И, и вот Господь благословляет вот нас этим. Вот давайте мы встанем, помолимся. Я не хочу занимать время, чтобы наш, мы прославим Бога, а потом все собрание принадлежит нашим гостям. Отец Небесный, благодарим Тебя и что Ты, Господь, нашел нас, назвал нас по имени, дал нам новое имя, которое мы узнаем там в небесах. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты даешь церкви здесь быть светильником, проповедовать Евангелие. Мы просим, Господь, благослови вот тех, кто, может быть, торопится сейчас на служение. Мы так хочется, чтобы вот вся церковь собралась здесь, послушала Евангелие, Господь, и благослови, Господь, братьев, участвующих, проповедующих, Господь, свидетельствующих, чтобы это Слово Божие касалось каждого, никто не ушел равнодушным. И мы уповаем на Тебя, Господь, потому что это Ты, Дух Святой, производишь человеке и праведность, и формируешь наш характер, и даешь нам все необходимое для жизни благочестия. Благослови нас сейчас, прости наши грехи, Господь, обнови наш разум, Господь, благослови, Господь, поклониться тебе в духе и истине сейчас без осуждения в совести без чувства вины Господь. мы любим тебя господь мы восхищаемся такой мы прославляем тебя великого бога отца сына и духа аминь. Аминь. аминь вот так мы стоим давайте будем славить господь во христе иисусе наша душа она вот вырывается наружу как вчера брат михаил говорил что вот в тюрьме вроде бы может быть ему и было как бы не, не очень то и плохо там да но душа она разрывалась он не мог не мог ничего сделать Бог нам подарил возможность радоваться в нем каждый день, какие бы обстоятельства в мире не были, что бы ни случалось в нашей жизни, если бы война или голод или болезнь приходит, если мы с Господом, все по-другому. Аминь. Давайте будем славить нашего Господа. Господь наш добрый, любящий, милосердный, мы благодарим Тебя и преклоняемся перед Твоей любовью. Боже, мы просим благословения Твоего на этих детей, на эту младшую группу. Мы просим благословения также и преподаватели, Господи, дай им и терпение, и любви, и понимание, Господи. Боже, знаем, что все в Твоей руке и все от Тебя зависит. Господи, просим, слави, пожалуйста, и примет нас славу и поклонение наш любящий Отец Дух Святой. Аминь. Я сейчас познакомился, вот совсем рядом мы земляки, чиноцы, Бог, вот, поэтому по-украински мы разговариваем, он, он свидетельствует. <райш> Мир вам, брати і сестри. Скажіть, будь ласка, якщо буде на український чи краще на російській, щоб всі розуміли, бо хочеться, щоб всі щоби, чули. якби... А сьогодні хто не розуміє, всі розуміють, вони по а просто є. Добре, то якщо я буду по українськи трошки вже по російськи якщо буду там. Да? добре? Да? Хорошо, я буду по-русски, а раді, як говориться, не буду їсти м'ясо, тут скажу по-русски, щоб всі розуміли, тому що я вірю, що наші звиді ободряють кожного і слово Боже. Но, зачитаю я на українській, бо в мене українська Іванія. Бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі брати і сестри, от цими стихами кожен день я хожу во Львові в транспорті проповідую. І цими, і ще другими, ну, багато є різних способів, якими я проповідую в автобусах і на вулиці. Прежде чим я буду розказати немножко про своє життя, як Бог змінив мене, я би хотів Хотел включить видео нашего благовестия в транспорте. Там есть несколько, несколько людей, несколько разные города Украины. Есть даже моя э, жена. Есть там еще кто-то пробовал один раз, кто-то два, кто-то постоянно, кто-то раз в неделю. В общем, вот это хотел чтобы вы сейчас посмотрели, да, получится? Да. Майбут. Я хочу вам розповісти про любов, яка не минає. Про нашого Спасителя Ісуса Христа, який кров за всіх людей і за українців, в тому числі. Господь любив Україну і не бажає, щоб гинули люди, щоб була війна, але щоб ми були благословені і щасливі. бо Бог полюбив світ, що віддав сина свого народного, щоб кожен, хто вірує в нього, не, не загинув, але мав життя пішла. Ісус любить вас. Ісус любить мене, так як він помер за ваші гріхи. Сьогодні ми, як ніколи, всі потребуємо миру Божого. І цей мир може дати Ісус Христос. Він сказав, прийди до мене, всі стручені і обтяжені, і я заспокою вас. Я хочу вам розказати сьогодні за Ісуса Христа, Сина Божого. Ви пройшов на цю землю як людина, прожив життя людини. Щоб люди не попали в адміністрації складання, мені вічне щастя, воює. Він віддав своє життя за тебе, щоб ти радів, щоб ти жив і щоб ти мав любов у цьому світі. Щоб си ми грішні, щоб кожна людина сьогодні знищила і позбавлена слави Божої. Немає права твоїй одної. Сині Бог не прощаючи, не химкаючи. Є можливість примиритися з Господом. Приморіться з Богом, токайтеся у своїх віках, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час був близький, Господь даде, час обмежений. Хай мин Боже, який вище і всякого розуміє, буде у ваших сім'ях, у ваших серцях, у ваших будинах. Нехай Бог благословляє ваших дітей, близьких, рідних, і нехай за його дасть ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу! Амі, браття, сестри, я. Это мое как бы, основное служение в транспорте. Но до этого, как я уверял во Христа, у меня была очень плохая жизнь, я был очень плохим человеком. Поскольку времени мало, я постараюсь вкратце. Первый раз я услышал о Христе и вообще как бы, стыкнулся с Евангелией. Когда мне было 16 лет, я находился в колонии для малолетних. Меня в 14 посадили, и через два года где-то вот приблизительно, я помню, что в 16 лет я услышал Евангелие. В 17 я освободился, что-то сердце изменилось, немножечко как бы бросил курить, два года не курил, потом как бы ну, не нашел церкви, я не знаю, не могу сказать, и обратно вернулся, в друзья, потом женился, где сын родился, как бы там за границу, деньги, машины, золото, друзья какой-то какой там как бы, авторитет такой ну среди в своем круге и начал расслабляться, и от этого от этой хорошей жизни я начал употреблять наркотики, наркотики это большие деньги, и я начал воровать, потому что меня посадили в тюрьму, в тюрьме, когда я сидел, жена как бы меня бросила, ну как, ушла. Я можно сказать, отпустил, но когда я освободился, думал, она вернется. Она не хотела возвращаться, и я начал падать духом. Опускать руки мне, как бы, смысл жизни потерял. И от этого, что вот не мог смотреть на трезво на свою жизнь, я начал потреблять опять наркотики, опять на систему. Ну, я как боялся тюрьмы, я два раза уже побыл там, я не хотел красить, я думал, сейчас опять тюрьма, не хочу. Я не крал. Но я обманывал таких же наркоманов, как и я. Брал деньги там, короче, меня полгорода искало, хотела убить, убить. В общем. И еще много чего делал, плохого ничего сказать, не стыдно даже про это вспоминать. Но были люди, которые за меня сидели в тюрьме. Но э, я настолько жил в депрессии э, в таком 8 лет. Я каждое утро просыпался с мыслью про самоубийство и держать дозу, держать на дозу. Вот это две мысли, такие две желания, которыми я жил. И последний раз, когда я хотел бросить под поезд, я написал смс, таким самым близким, близким людям, приблизительно э, не любите меня, не плачьте обо мне. Хотя на самом деле я хотел обратного. Я думал, вот я умру, будете вспоминать, будете плакать обо мне. И когда я последний раз э, вот этот поезд хотел бросить, я ждал поезда, как бы не не видел, что он едет, но учитель как раз Он меня я обернулся, линейный поезд он меня зацепил, Я отлетел, встал, трусился, испугался. На это время я как бы думаю, не, не буду сегодня, как бы ушел домой. Ну, желание не пропало. И потом меня, в общем, я сделал все-таки преступление, меня посадили в тюрьму. В тюрьме я встретил неверующий человек, у нас было вдвоем, в двоем камере, у него была Ивана, идионовская маленькая карманная. И я вспомнил, что что-то в этом есть, потому что я жил уже без надежды, никто сам мной даже за руку не взорвался, я настолько был плохим человеком, Ни надежды не было. Я увидел Иоанна и попросил у него, он мне ее дал, он мне подарил. И я начал читать. Каждый день с 10 вечера после боя до 6 утра до подъема я читал. Каждый день. За два месяца я прочитал четыре раза. Читал четыре раза из-за двух мест писаний. Первое место писания это Иоанна Ивана, Ивана 11.35-36, где Иисус Христос пришел воскресить Лазаря, там такие слова «и закапались слезы Иисусовы. и иудеи говорили, давите к любовь Его». То есть Иисус плакал и любил Лазаря. И я так хотел, чтобы Иисус меня любил, плакал. Иисус плакал, и я плакал. И каждый раз, когда я подходил к этому моменту, все остальное не так, вот именно эти вот стихи. И я постоянно это переживал. Я хотел еще раз, еще раз пережить вот это чувство. Вот это. И второе место в Писании, где Петр отрекся Христа, и там написано, и обернулся Господь. По-моему, в Луке только об этом описывается. Я был предатель. И тут я, как бы, когда вот это читал, и обернулся Господь, я как бы на себе почувствовал этот взгляд. Такой любящий, Не, не потому что всех, кого я встречал, на меня ну, смотрели засудливо. И я сам себя судил за свои поступки. А тут этот взгляд я почувствовал на себе. Петр плакал, и я плакал. Ну, в общем, вот так через два месяца я в колонии был. Потом меня судили. Я поехал в колонию. И как бы жизнь не менялась. Я дальше наркотики, дальше думаю, если что-то не то, я сразу же мне таблеток выпью. То есть в любом каком-то таком экстремальном, я думал, я всего что-то сделал. Я тоже и в шею шее вскрывал, и все. И Потом в колонии я встретил верующих, буквально там пару дней, как вот с карантина вышел, даже еще в карантине слышал уже в этом направлении, встретил верующих, я пошел в капличку, за, э, э, засудженные э, верующие, я захожу в капличку, они сидят, улыбаются, веселые, светятся, радостные. Думаю, как так в тюрьме так радоваться, почему они такие радостные, они, таки... они еще не употребили ни, ни алкоголя, ни наркотиков. Меня это заинтересовало, я начал ходить на собрания. На собрании проповеди о Христе, о покаянии. Первый день пригласили меня, как вот сегодня брат э, рассказал пастор, что Миша призвал покаяние. Мне тоже призвали, я помолился вот это покаяние, но мне, ничего не, не произошло в моем сердце, багаж на плечах, жить не хочется. Но оно меня натолкнуло, чтобы я искал, или действительно меня Бог может простить. Я себя ненавижу, я не могу простить. А Бог может простить? И мне говорят, может Бог, Бог тебя простил? Я говорю, как мог простить Бог, если обычно как сделал преступление, а после преступления наказание, последствия, да? А тут, а мне, я говорю, Иисус умер 2000 лет назад, а я сделал грех, как бы сегодня, как так может быть, что заранее заработано, просто верь. я говорю, ну хорошо. И я искал, или Бог меня просил действительно, и 16 декабря, января 2016 года. Я лежал на кровати. Сначала на спальне был, но не было призыва. Я думал, будет призыв, подниму руку. Не было призыва. Я пришел на, на, на отделение в каблучке, сижу такой, такой э, засмученный. Старший брат говорит, что с тобой? Почему ты такой засмученный? Я говорю, я хотел покаяться, но не было призыва. Это говорит, да ничего, на следующей неделе покаешься. И в этот же день, вечером после боя это эти праздники, шум, телевизор работает, зэки там ну, по-всякому там веселятся и громко. И я в этот, как бы, ну, верю, что Бог дал такое вот время, это мое было, я под одеялом накрылся, я просто говорю, я задал бы вопрос, говорю, Господь, дай мне понять, что ты действительно простил меня, что ты любишь меня, что ты плачешь во мне. Я так, я так громко это говорил в своем сердце, что в подушку со слезами, что если бы озвучить, я бы все колонии слышала. Я просил, молился, плакал, и я уснул. И через несколько минут, может, 3-5 минут я проснулся, я свой мне дал такие мысли. Знаете, когда э, человек имея семью попадает в тюрьму, он вспоминает, что семья, жена, ребенок начинает ценить то, что потерял. И вот когда я попал в тюрьму, что второй, что третий раз, я как бы вспоминал. Единственное, что меня утешало, это сын, да. И тут мы после того, как проснулся, Бог такие мысли дает: так как ты любишь своего сына, так я люблю тебя. Так как ты плачешь о своем сыне, так я плачу о тебе. Я принял это. Я принял, что Бог меня любит. Я уверен, что Он любит меня. И моя совесть очистилась. Это, то есть, бога, что на спине я насел, Он прошел. Я ожил, я стал счастливый, я захотел жить. И с этого момента моя жизнь начала меняться. Я поснимал там, я имел там хрестики, медальончики, красные нитки, вот это все. Я поснимал, посмотрел в зеркале я посмотрел, чтобы увидел, что Он мне мешает, но не дает, мне, как бы, поломал шприц. Начала моя жизнь меняться, потом бросил курить, Господь меня спрятил, я в туалете прятался еще, я покаялся, но еще не мог, 2 затяжки раз в неделю, я не мог бросить. Я спрятался в туалете последний раз, и так посмотрел, никого нету, нету, я прикурил, и я почувствовал этот взгляд, что Бог на меня смотрит, но это был тоже этот, этот любящий взгляд. Я расплакался, бросил сигарету, и после этого, как бы, иссядет и, и Бог, освободил. в общем, много чудес было, мало, мало времени. Потом Бог меня по освободил, меня заступали прокуроры, и прокуроры, адвокаты, защищали меня, меня отпустили по И три года был уже в тюрьме, вот три семь сидел, через семь месяцев я покаялся, и три года уже был как верующий. Я так мечтал на свободу верующим на Абхи. И когда я освободился, ездил в автобус, ну домой еду в автобусе, с автобуса домой. И в автобусе, когда еду, я молюсь за людей, я молюсь и плачу. Я хочу им сказать, когда я в тюрьме уверовал, Бог научил меня стихи писать. Правда, у меня как бы, в школе я мало учился. І в автобусі хочу сказати, покайтеся, люди, наверніться до Бога. Христос нам медичний царство дорога. І я мовчав. Я виходив з автобуса, я каявся, я плакав. Потім один прекрасний день, коли карантин був, почалася пандемія, всі люди вдома сидять, жуті, стока. Ну, кар... Ми в зумі зібралися, бо вот так я і познайомився з благовесниками. І військослав эм... Марчук Запорожя. Транспортное благовесие. Я его фотографии в Фейсбуке. И добавился в друзья, и вот это мы начали во время карантина общаться. Молиться, Миша тоже там. Я ходил в лес, Бог задавал вопросы, молились. В этом направлении благовеси. Я так хотел в автобусе проповедовать. И вот это я вот увидел Вячеславов, мы молились, я ходил. В лесу я задавал вопросы, Господь. Я много вопросов задавал, Господь, что ты хочешь, чтобы я сделал для тебя? Я когда задал вопрос, я уже себе рисовал ответ, как бы, может кому-то там вскопать город, покосить траву, что-то такое. И зайдущие вопросы, думаю, этот ответ а не а отвечает в моем сердце просто прозвучало это иди скажи людям, что я люблю их. Скажи людям, что я умирал за них. Я просто плакал, рыдал и дальше начал задавать вопросы. Потом прибежал домой, не знаю, ну, пришел вечером домой, все ответы, все вопросы, все записал. Не знаю, как запомнил. Я решил Бог так сделал. И 30 травня мая, по-моему, есть такой всемирный день благовестия, я говорю, все, я пойду на благовестие. Если все мирные, значит, все, благо, все верующие выйдут. Я попросил брата и сестру, он там взял еще сестру одну, но... и мы вышли. Я первый раз в автобусе ему говорю, я сестре говорю, ты очень сильно молись, потому что я очень сильно боюсь. А ему говорю, а ты будешь создавать команды. И я открыл свои уста, я просто сказал там, слава Иисусу Христу, у нас в Львове, в Западной, в Западной Фрии, так обычно. Или добрый день, что такое, и с моих уст палилось. Я почувствовал себя, как будто я иду по воде. Я из-за то чувствовал себя, ну, и полилось. И с этого момента, слава Господу, по сегодняшний день 20-го года проповедую в транспорте. Сейчас уже каждый день проповедую в автобусах, на улицах. Ну, в тюрьму хожу сейчас сам тоже, слава Богу, на два часа, а не на пару лет, туда-назад. Э, там наркоманами тоже, как большой наркоман, как знаете, ну чем жил, то и как бы раньше по маршруткам воровал, наркоманы был, в тюрьме сидел. Сейчас как бы это Бог все поворотил в обратную сторону, чтобы этим заниматься. Но знаете, самое главное, что я понял, что вот, когда Божья воля на что-то есть, и если у тебя горит, то надо искать, вот, ш -ш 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 чем, ну, в чем ты себя нашел. Я сначала там кафе хаос, наркоманами, в тюрьма, потом работаю, потом благовестие. Поэтому, братья и сестры, я вас хочу помню, закликать, закликать Первое, ну, я не говорил, потом Бог мне дал жену на 20 лет моложе. Потом у нас родилась дочь, и три годика сейчас, и 4 месяца, сыну вот и 4 или там 3. Иначе беременная. И, в общем, я благодарю Господа, я бы даже никогда не подумал, что я смог быть за границей. Понимаете, через, ну, вот это что, дьявол на зло сделал, через мои там всякие болезни, инвалидность. А Бог это все на, на добро творил. Ну, Бог добрый, Он очень добрый. Он освобождает людей всякого, такого, как я себя изменил. Ну, тут еще, как бы, в принципе, я, я считаю, что я хуже, чем наши старшие братья, что я не могу говорить. Но все-таки Бог меняет людей, Бог любит нас. Просто я не могу молчать про это, а Миша вообще не может молчать. Я хоть могу сдерживаться. Поэтому, братья и сестры, я вас призываю, первое, пожалуйста, молитесь, молитесь за нас, за церковь, за благовестника молитесь. Можете меня вспоминать, если кто-то будет сильно хотеть, можете подойти, дадите номер на свою группу Вайбере «Благовестие в транспорте», когда мы входим, скидываем, что э, э, мы идем на благовестие, вот каждый день мы выходим. Э, второе, э, если вы благовестие, сидите, не бойтесь, не, не стыдитесь, можете листовочку дать и пойти дальше, можете визитку в церковь, визитку. любыми методами, не обязательно идти на улицу и кричать. И третье – жертвуйте. Будьте жертвами. Потому что, может, кто-то хочет пойти рассказать церковь, а у него нету даже на автобус там, да, или на хлеб. Жертвуйте. Не, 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 От сердца, от сердца прошу. И стих еще хочу напоследок сказать. Это первый стих, который мне Господь написал. Говорю, шесть классов, но Бог научил писать стихи. И вот это первый стих я писал несколько месяцев. Я его назвал «Свобода», потому что я в тюрьме уже был свободный, счастливый и так далее. Есть еще стих счастья, но его здесь я не запомнил. Поэтому в тюрьму попал, свободным стал, Господь меня освободил, Бог сердце новое мне дал, простил Он все мои грехи, и кровью Сына Своего очистил сердце мое, и душу Он мне исцелил, дал силы жить, Ему служить, Его любить. Господь на сердце положил за всех людей Его просить, врагов прощать, людей любить, за все Его благодарить. Господь открыл мои глаза и вижу сердцем я всегда больных, нуждающих людей и одиноких всех детей. Господь, Тебя сейчас прошу, благослови Ты всех нуждающих людей, согрей своим теплом и одиноких всех детей. Дай людям духа покаяния и духа веры им пошли. Помилуй, Господи, прости, к себе Ты всех их призови. Благодарю Тебя, Бог мой, за милость, радость и покой, за дар спасения и любовь. И за святую твою кровь. Хай Бог благословить. Будьте, братья и сестри, готові без сорому свечи людям за Христа. В Ісуса. Иисуса, Аминь. Очень действительно я Бог благословен тем, что с этим братьям проводили очень радостно, назидательно, весело, особенно когда мы ночью уехали тоже. Знаете, действительно, Ему Бог послал прекрасную семью. Вот когда мы благовествуем, Он благовествует. Когда мы кушаем, Он объясняет свою любви жене своей. Такой пример хороший. Спасибо, брат.